Привет, ребята. Ну вот у меня опять второй выезд на это же самое место. Будем сегодня тоже пробовать ловить, посмотрим, что попадется. Будем ждать линя или леща. Вода сегодня сильно поднялась. Ветер такой же северо-западный, северный, уже вторую неделю. Погода пока прохладная. Все никак не потеплеет. Уже май не за горами, а все прохладно у нас до сих пор. Ну, утро красивое. Птички поют. Но сегодня обещают солнышко весь день. Должно прогреться. Может, и ленек подойдет. Ну, что попадется. Будем пробовать сегодня ловить. Еще рано. Только разложился. Как обычно, две домки закинул. На фидерных удилищах. Да, почему я фидерными удилищами ловлю? Намного удобнее. Реально снасти легче, приятнее подсекать. Да и колокольчик вешать не надо. По поклевке сразу видно. И удобно. Раз и подсек. Не надо там ничего. Обычно колокольчики путаются, еще что-то. А я на треноку вешаю колокольчик. Ну, если уже пропущу поклевку. Колокольчик немножко срабатывает при максимальной поклевке. Можно услышать. А с фидерной кормушкой оснастку тоже здесь пробовал. Но вот почему-то больше такая здесь работает. Пружинная. Донная оснастка. С крупной рыбой вот как-то лучше на пружинную оснастку. Так же самое сварил мастырку. Добавил там кое-какие специи. Чеснока, перца. Для привлечения. Только закинулся, будем пробовать. Ждем. Ребята, кто-то клюнул. Похоже на леща. Вроде лещ клюнул. Характерная поклевка лещевая. Немножко слабит, бьет. Хорошо. А водит. Смотрите, повел. Может быть, линь? Водит что-то. Я так сильно не должен водить. То, что там у нас такое. Лещ. Не лень. Это, ребята, лещ попался. Лещок. Небольшой под килограммчик. Килограммовый. Может, чуть больше. Вот такой красавец. Подсак лучше держать в воздухе на солнышке, чтобы высыхал.
Тогда он легче будет. Мокрый, тяжелый. Кстати, переделал ручку. У меня сейчас от старой советской удочки подсак удлинил. Сейчас где-то 3,50-3,70 длина у него. Очень удобно рыбу доставать. Еще, ребята, поклевка. Еще один попался. Как солнышко взошло, так сразу стало брать. Совсем маленький перерыв, даже первый поклевка и второй. О, это поболее. Ух ты! Ух ты! Сопротивляется, возит. Вот хороший лещик. Такой же кило 200. Нет, поменьше. Этот будет до килограмма. Даже может грамм 600-700, это так вот. Сейчас покажу. Да, небольшой так. Грамм 600-700. Ну, дерзкий. Шел с рывком. Вот так. Очень такой борзый. Вместе. До этого на другом фидере была поклевка чисто лещевая, леневая. А сейчас смотрите, как водит. Непонятно кто что. Ай-яй-яй, пошел сразу. Блин, может линь? А может щука подсела, тоже так бывает. Ух. Что-то там хорошее, ребят. По-моему, это линь. По-моему, линь. Водит хорошо. Ух, что-то хорошее. Ребята, это линь. И хороший. Хороший линь. Это линь хороший. Здесь что-то. Ух ты. Блин, сюда сопротивляется хорошо. Опа, есть. Не такой большой, ну вот. Сами понимаете. Семейство карпов сопротивляется хорошо. Ну вот, наконец-то. Долгожданная рыбка, ребята. Открыли сезон по новой рыбе. Это у нас, ребятки, линь. То, зачем мы сюда в основном и приехали, ждали. Красавец линь. Под килошечку. Брал так резко. Похоже, поклевку на плотвинную больше будет. С дерганиями. Да, такой килограммчик где-то. Красавец. Сейчас вам покажу. Вот, ребятки, такой линек. Килограмм где-то. Около. Грамм 800-900. На укус. Ух ты, что-то хорошее, ребята. Что-то хорошее.
Здесь вам будет видно. Ой, блин. Прямо без базара, сходу клюнул. Но это, наверное, лещ. Хотя водит, ребятки, может быть, и лень. Пойдем. Ребята, может быть, это и лень. Ух ты! Что-то большое. Лещ. Ну, хороший лещ. Конечно. Все, ребята, буду уже, наверное, заканчивать. Сейчас уже скоро обед. Набежала тучка дождевая. Ветерок поднялся. Наверное, на этой четвертой рыбе будем заканчивать. Хватит уже. По итогу у нас сегодня 3 леща, 1 линь. Одна рыба сошла в кустах. Подозреваю, что линь был. Только линь так делает, в траву заводит. Вот. Ну, неплохо. Хватает. Половили немножко, хватит. Было бы еще солнышко, можно было бы остаться. Но там на горизонте дождевой фронт, дождевая тучка. Все небо затянуто. Поэтому, я думаю, будем сейчас собираться. Вот. Ну все, всем счастливо. Удачи на ваших водоемах. Вот, подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки. Все, всем пока, до новых встреч. Нет, эта рыбалка сегодня меня не отпускает никак. Сегодня рыба с ума сошла. Только закинул сейчас и опять поклевывает. Он кончик фидера ослаб. Видно, подергивает. Надо подтянуть. Не отпускает меня рыба, ребята. Не отпускает. Уже собирался сворачиваться, как поклев. Но я думаю, это лещ. Этой сильной сразу забило. Хорошо идет. Да, лещ. Только лещ так может идти. Но лещи уже надоели. Хотелось бы, конечно, линька. Пятая рыба. Вот такой красавчик. Ну, как всегда, на свою системку. За нижнюю губу взял. Матерый лещ. Знаете, какой конопатый весь. А у нас, ребята, не дождь пошел, а снег. Вот такая погодка. Полуснег, полуград, непонятно что. Буду собираться. Рыба не отпускает. Клюет. Ну, лещ клюет. Меня бы хотелось. Но хорошо, хоть один попался сегодня. Это уже радует. Сезон по линии уже открыли. Я думаю, сейчас он прекратится, этот снежок. Полуснег, полуград, непонятно что.